Итак, ребята, всем привет! С вами снова я, счастливый обладатель автомобиля УАЗ Патриот. Сегодня буду краток, расскажу об одной проблеме, которая есть у практически всех патриотов модельного 2019 года, и о том, как я эту проблему решил. Дело в том, что со временем у многих появляется стук в рулевой колонке. Стук это такой, что руль, вот у меня вправо, когда вы его поворачиваете, в нем начинает стучать, как будто что-то закусывает, и стук этот даже отдается в педали. Я сначала подумал, что это вообще ESP или ABS срабатывает, потом подумал, что там все развалилось, типа рулевая машинка развалилась или еще что-то. Вот, потом начал искать причину. Причина оказалась очень банальной. Через моторный щит проходит рулевой вал, и в месте, где он проходит через моторный щит, там есть вот такой вот резиновый уплотнитель, резиновое изделие или еще что-то такое. В общем, смысл в том, что со временем эта резина прослабевает, поскольку по качеству она, наверное, сравнима, не знаю, можно было с презерватива сделать то же самое. И рулевой вал начинает стучать об шпильку, вот своей крестовиной, он начинает стучать об шпильку. Давай. Вот таким образом это происходит. Вы поворачиваете. Почему руль, когда идет вправо? Потому что вы поворачиваете руль вправо, а вал нагружается и уходит в правую сторону, начинает задевать за шпильку. Когда вы крутите руль влево, то ничего не происходит. Значит, как я решил эту проблему? Я долго думал. Сначала подумал заменить вот эту штуку, потом подумал, почему я должен ее менять, вот эту вот резиновую хрень. Почему я должен ее менять, если есть гарантия? Потом узнал из известного чата, что по гарантии люди эту деталь ждут достаточно долго. В свободной продаже они тоже появляются. И стоит вот эта хрень резиновая 1400 рублей. Ну, как-то кучеряво, ну и потом, собственно говоря, это ничего не гарантирует. Вообще, вот качество некоторых новых деталей, которые применены в Патриоте именно 2019 года, оно меня вызывает только один вопрос. Вот, товарищи с завода, вы перешли на собственное дерьмо в качестве ресурсной базы? Я что-то не понимаю. Но почему такие вещи происходят? И дальше, ну что, ездить каждый день с этим стуком меня что-то подзадолбало. Я, конечно, это покажу дилеру. Кстати, по этой части даже есть отзывная кампания. И дилеру заводом рекомендовано укоротить эту шпильку. Просто отпилить болгаркой кусок шпильки на 3-4 миллиметра. Это не шутки, парни. Это не шутки. Отзывная кампания доработать машину болгаркой. И это, к сожалению, совершенно верно. Мы находимся в 21 веке. Автомобиль Патриот. Очень современный, надежный. Все. Абсолютно согласен с рекламными буклетами. Тем не менее, новый век требует старых решений пока еще. И решение это найдено. Вот, как обычно, Патриот чинится обычной вот такой стяжкой. Все, пойдемте покажу, как я решил эту проблему. Собственно говоря, такое впечатление, что конструкторы уже позаботились о том, чтобы у нас все было хорошо. Мы берем стяжку и подвязываем вот эту вот резиновую хрень таким образом, чтобы она оттянулась у нас от моторного щита. Вот здесь вот тут все происходит вот здесь слева, то есть она падает на эту железку, поскольку резинка, вот этот презерватив, он ослабевает после бесконечного использования, и начинается стук. Вот так вот подтянув, очень удобно, тут все сделано, тут спасибо большое конструкторам. Достаточно удобно, легко у меня все получилось, то есть мы на эту шпильку вешаем, она достаточно надежно фиксируется. И дальше просто оттягиваем эту резинку в сторону. И все начинает работать, стуки исчезают, и машина превращается в того же, обратно в того Патриота, который мы любим за подвеску, за вот эту вот рулевое управление. Ну, реально, я сейчас не прикалываюсь, то есть все начинает работать мягко и очень даже приятно. Собственно говоря, вот такое решение, всем рекомендую, сильно не заморачиваться. Я не знаю, я езжу второй день, пока что все держится. Ну, улетит она, ну, я ее снова поставлю. Если она порвется, я сделаю новую. И так можно ездить до бесконечности. Ну и, конечно, к дилеру я обращусь. Дилер вот по отзывной компании, он должен спилить
вот эту шпильку. Вот она, видите, даже на ней черная. Черная это вот эта вот краска вот этой крестовины, которая набила при повороте вот эту вот метку. Вот, то есть ее надо отрезать. Вот такое решение, парни. Надеюсь, что вам оно понадобится, ну, как временное, наверное. Хотя я, честно говоря, не знаю, вот если завод поменяет эту хрень по гарантии, вот эту резиновую, ну, даст это что-то или не даст. Потому что, ну, качество этой детали, оно вызывает очень большие сомнения, как и многих деталей в этом автомобиле. И здесь, вот, вы знаете, автомобиль 21 века, который нужно чинить стяжками. Перед ремонтом, кстати, убедитесь, что стяжки выпущены после 2000 года, потому что стяжки должны быть тоже 21 века, иначе ничего у вас не получится. Вот. Тут, конечно, достаточно смешно мне вспоминать некоторые обзоры этих самых блогеров, да, которые восхваляли Патриот с автоматом. Вот. Я очень хочу Патриот с автоматом. Мне кажется, Патриот должен быть с автоматом, но не в той кондиции, в какой завод выпускает машины сейчас. И особенно смешно были вот эти предположения, что Патриот с автоматом, что теперь Прада не нужен, что у нас есть Патриот с автоматом, и Прада скоро Патриот убьет Праду на нашем рынке, что это вышел убийца Тойоты. Вот. Но как он убьет Тойоту, ну, мне кажется, он стяжками, если только задушит. Вот. А на самом деле, ребята, если позволите небольшое лирическое отступление, не надо никого убивать. Нужно просто делать свою работу. Вот, граждане, когда вы перестаете делать свою работу, это означает, что вы в конце концов проиграете. Не надо убивать Тойоту, нужно просто закручивать все гайки и не использовать, вот, не применять использованные презервативы в качестве запчастей для внедорожника, который вы позиционируете надежным. О каком автомате идет речь, когда пользователь должен дорабатывать машину стяжками и напильником? Ну, не знаю, если люди из Toyota это увидят, они, конечно, умрут со смеху. Поэтому никто никого не убьет. Ребят, тот, кто не делает свою работу, он сам сдохнет. Это закон рынка. Увы, я не хочу, чтобы Патриот сдох, поэтому еще и мучаюсь и терплю вот это вот. Я не знаю, как это назвать, когда вот вы должны машину дорабатывать стяжками новую. Я не знаю, как это назвать, но это какой-то верхней компетентности раз завод демонстрирует, наплевательское отношение два. Но страшнее всего инфантилизм, вот эта некомпетентность, когда люди, конструкторы завода, не очень представляют эффект от внедрения своих разработок. Это очень печально. Ну ладно, не будем о грустном. Собственно говоря, всем хорошего дня, всем хорошего настроения. Я уверен, что у вас будет ехать всегда, потому что даже если он ломается, во-первых, ему ничего не мешает ездить сломанным, во-вторых, его всегда можно починить при помощи стяжек, дерьма, палок, веток, там, проволочки и всего прочего. Конструкция на это рассчитана. Может быть, на то и упор у завода. Всех благ, всем пока, всем добра и хорошего настроения.